И сегодня, друзья, мы уже традиционно в Севастополе с мячиком поработаем ударную технику. И начнем от простого к сложному. Если правой рукой я бью гякуцуки, то левой бросаю так, да? Левой бросаю и правой обозначаю удар. Сегодня акцент сделаю на том, что после захвата мячика возврат камая. И потом с другой стороны вот такие акценты сделаем. Потихонечку, не торопясь. Более сложные вещи делали, сейчас от простого к сложному пойдем. Итак, камая, боевая стоечка и возврат. И теперь для левой руки камая, правая бросает, левая обозначает удар, хват и вернулись.